Всем привет! Это анонс 16 и 17 уроков Кулака Дракона на нашем канале Лун Шуань. И в этом уроке речь пойдет о так называемых болевых точках. Хочу напомнить то, что говорилось на нашем канале неоднократно. Боль – это совершенно не то, к чему мы стремимся. Мы с вами не маньяки, не какие-то садисты для того, чтобы получать удовольствие от чужой боли. И мы говорим не о болевых точках, которые каким-то образом могут повлиять на ведение боя, на исход какой-то экстремальной ситуации и так далее. Ребят, не повлияет. Очень мало людей затевают с вами какое-то сражение и при этом являются людьми, которые боятся боли. Так что не надо на это рассчитывать. Конечно, боль является неплохим, наверное, сигналом о том, что что-то происходит не так. Но, как правило, та боль, которая возникает в результате какой-то потасовки, не останавливает тех, кто участвует в этой потасовке, согласитесь. Особенно, когда одна из сторон в состоянии алкогольного или наркотического опьянения, когда порог боли сильно смещается, и боль может вообще даже не ощущаться, да, до определенного момента. Поэтому не об этом, конечно, мы говорим о тех зонах на теле противника, на теле человека, которые реально влияют на исход какой-то экстремальной боевой ситуации. Эти места, эти участки на теле человека могут совпадать с так называемыми болевыми точками, могут не совпадать. Дело в том, что воздействие на те или иные участки человеческого тела может не вызывать болевого стимула. Опять до определенного момента. И в этом смысле, конечно, тут могут быть какие-то несовпадения. Но, как правило, да, действительно, те участки, о которых мы говорим, они какой-то болевой стимул могут вполне вызывать. Но это не значит, еще раз, что мы стремимся именно к этому болевому стимулу. Нет, мы стремимся к тому, чтобы решить боевую ситуацию. И именно исходя из этого мы говорим в этих уроках, вот в 16 и 17 уроке Лун Шуань мы говорим о уязвимых каких-то зонах на теле противника. Здесь, конечно, перечислены далеко не все. Вообще надо сказать, что человек это такая фабрика уязвимых мест. И вообще говоря, надо, наверное, изучать каким-то образом, изучать эту тему, как-то почерпывать эту информацию. Потому что даже, казалось бы, какие-то участки, явно, которые, очень хорошо защищены таким образом или другим образом, да, там, например, каким-то мышечным корсетом, каким-то костным корсетом и так далее, все равно есть места, которые под определенными углами, в определенных векторах легко достаточно, как говорят, пробиваются. Да? На самом деле не только пробиваются. Мы говорим не только об ударных каких-то воздействиях на тело противника, но и о таких воздействиях, когда мы можем что-то скручивать, защемлять, когда мы можем давлением каким-то вывести какой-то участок из строя и так далее. Да? Вот, собственно, об этом речь идет в этих уроках. О том, как обратиться к этим урокам, внизу в описании к видео. А я вам желаю хороших тренировок.